Всем привет, с вами Mobile Data, и сегодня у нас обзор на беспроводную сигнализацию с датчиком движения. Выглядит она примерно вот так, поставляется в блистере. В комплекте идет основной блок, два пульта и кронштейн для крепления на стену. Пульты идут с батарейками, основной блок без батареек. Он требует 4 пальчиковых батарейки. Давайте разберемся, как она работает. При установке на охрану, когда вы включаете пультом, загорается зеленая лампочка. Она дает вам возможность закрыть помещение, выйти, сделать все свои дела до того, как становится помещение под охрану. Когда лампочка потухла, сигнализация установилась на охрану. Дальность действия примерно 7 метров. Если в этом радиусе происходит движение, она дает вам 4 секунды на то, чтобы выключить ее. Если не выключить, срабатывает сирена. Сирена довольно громкая, 105 дБ заявлено производителем. В комплекте пульта 2, но если вы будете вешать у себя в помещении несколько таких модулей, они все могут управляться одним пультом. Кронштейн для крепления на стену. Вот так он примерно выглядит. Дает возможность вам регулировать угол наклона основного блока. Градус сработки 110 градусов от основного блока. Она может работать как от батареек, так и от источника питания в 6 вольт, что дает возможность вам вешать в гараже, на даче, в помещениях, где нет собственного электропостачания и так далее. Все работает очень просто. Хорошая, простая, дешевая сигнализация, которая поможет вам сохранить ваши вещи где-нибудь на даче, гараже и так далее. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.